Всем привет! В прошлый раз я публиковал видео, и не все его поняли. Мне написал пользователь YouTube, что очень интересно, но ничего не понятно. Хочу рассказать то же самое, более популярно, чтобы каждый понял. Вопрос. Какой-то жучочек залез. Итак, вопрос. Что делать в случае ситуации, вот на моем примере, когда у вас на машину упало дерево? То есть первое, что нужно сделать, это найти хозяина участка. Если это участок города и так далее, я не знаю, как в этой ситуации быть. Я думаю, тоже есть какие-то варианты решения. Но в моем случае был приватный участок, с которого упало дерево на другой приватный участок. И я нашел хозяина, тоже я его не сразу нашел, его не было в городе в это время. Он увидел, он даже уже был подготовленный, потому что я его всегда нашел. Он был подготовленный, уже фотографии были с дефектами моей машины, которая нанесла его дерево. Я был сразу, когда совершилось падение дерева, и пожарники резали, убирали дерево. Я это все фиксировал на фото, то есть как дерево лежало, было у меня на фото, когда его убирали, как это делали, и какие следы оставило дерево после себя. Все это я зафиксировал, все это я предоставил потом. Я скинул страховой, я точно не помню, я скинул этому человеку, с чего участка упало дерево, или страховой его, и ожидал. Ожидал долго, в итоге несколько раз им писал, они сказали, мы рассматриваем, ожидайте. И спустя 3 месяца они мне ответили, что они мне отказывают в компенсации, потому что надо было мне смотреть, куда я ставлю машину. Хотя это был мой приват-паркплац, и как бы, не одна моя машина там стояла. Суть до дела. Кстати, это страховка не каско, потому что у меня каско не было, у меня была простая базовая страховка. Это Haftpflichtversicherung, это страховка от ущерба третьим сторонам, третьим лицам. Его страховка, получается, покрывала это все. В итоге, когда мне отказали, я не знал, что делать, но на тот момент мой друг, товарищ очень мне помог. Он мне тогда подсказал, нашел, куда мне обратиться. Я обратился по его рекомендации к гутахтеру, оценщику. Он приехал, он все ущербы зафиксировал, оценку сделал, и он, сотрудничает с юристом, отправил это все своему юристу. Юрист уже непосредственно с этой оценкой, с этими доказательствами подал уже там какую-то претензию на страховую фирму. Ну, по идее, все вроде правильно сказал. И в итоге я дальше ожидал решения. Тоже спустя еще 3 месяца, если не более, нам ответили, что да, мы добили своего, они выплатят нам компенсацию, то есть они покрыли расходы юриста, они покрыли расходы гутахтера, это страховая, и покрыли ущерб, нанесенный моему автомобилю. Как-то так. Так что, если вам интересно, пожалуйста, пользуйтесь лайфхаком или рекомендацией, обращайтесь, пишите, если кому-то что-то непонятно, если кому-то что-то, какие-то еще нюансы интересуют, я с радостью подскажу, потому что когда я был в этой ситуации, мне никто не мог тогда помочь, и вот мой товарищ тогда мне помог, действительно, очень большое ему спасибо. Всем пока-пока.